Ну что, дочка, ты уже не переживаешь, что мы снова переехали? Нет, папочка, все отлично. Мне всего лишь нужно заново заводить друзей, заново со всеми знакомиться, да и вообще заново строить всю свою жизнь. А так все просто прекрасно. Лиз, ты же знаешь... Ладно, пап, я в школу. Вау, откуда эта музыка? Что это? Музыкальная школа? Папа запрещает мне даже думать о музыке из-за мамы. Но так интересно. Взгляну одним глазком. Вау, ребята так классно поют. Такие счастливые. Я бы тоже была счастлива учиться в такой школе. Так что тебе мешает? Ой, прости, что напугала. Я Рэйчел, одна из учениц. Так что тебе мешает поступить в нашу школу? Ну, я... Ни слова больше. Идем со мной. Куда? Извините, можно? Рэйчел, ты почему не на уроке? Это не важно, тут девушка мечтает учиться в нашей школе. Выглядит клево. Здрасте. Тебе повезло, у нас как раз идет набор, можешь попробовать попасть на обучение. Извините, у меня нет денег. Лучшая десятка получит стипендию, сможет учиться бесплатно. И все же мне пора. Просто попробуй, тебя никто не заставляет оставаться. Через час будет твоя очередь, я тебя вписала. Что я вообще тут делаю? Меня папа убьет. Какая песня, интересно, кто это поет? Вау, какие они... Красавчики? Согласна. А кто это в середине? Это Август. Он такой... Какой? Что ты замолчала? Ты запала на моего парня, мышь? Кто ты вообще такая? Сандра, никому не нужен твой парень, она просто мимо шла. Успокойся! Я тебе слова не давала, кажется. Брысь. Лиз, прости. Так, а ты, значит, тут следишь за моим парнем? У меня прослушивание через 20 минут. Я просто готовлюсь. Мне не нужен твой парень. И ты думаешь, что сможешь поступить? Мечтать не вредно. Отстань, ладно? Так, Лиза, готовьтесь. Вы следующая. Да. Ой, а где мой дневник? Я, наверное, забыла его у того кабинета. Должен быть здесь. Дневник ищешь? Я думала, это какой-то хлам, и закинула его в кладовку. Что? Как ты могла? Я его не вижу. А, вот он. Ты сумасшедшая? Выпусти меня, у меня прослушивание сейчас. Ты думала, я позволю тебе попасть в эту школу, чтобы ты клеилась к моему парню? Неудачница, можешь спеть швабры. Прощай.